Одевайте яркое, ненужное Пожалуй, старое. Как глупо ждать на летнем перекрестке в времени, случайных перемен, других друзей, удачливых и жестких, иных привязанностей иных измен. Что ли это есть? Итоги искупления, зимы на людях, на миру, преодоление и приноровление, приготовление жизни на ветру. Наши окна Юрий смотрит лето, Навивает дрему медный сной, И в потоке солнечного света Воробьи ныряют головой. Мне бы тоже в эту безмятежность, Мне бы жить в придуманном краю, Где спасет пронзительная нежность Душу помертвелую мою где бы запах трав и буйство красок, и цветов капки на снегу, под дождем безумных диких плясок, все, чего узнать я не смогу. Лучше пожалеть о том, что было, чем о том, что в жизни не сбылось, чтоб судьба со мной еще шутила, и была веселая та же злость. Чтоб дарил неистовые трели, свет не безголосый, как аду, чтобы вдруг дыханием согрели душу, как озябшую звезду. А пока мечта гуждая где-то, что бы ни случилось, все равно за окном механик крутит лето, выцвевшее желтое кино. Стало сонце нижче ремно, а особливо так для них страви надвечірні землі, з білим дані. Навколо розлітали змути, сіднуло серця звернунів. У неї ні не полосся рух, останній промінь сонця сонце. А потім з них у рідних клесах, ходився вниз за горизонт. І місяць своїм гострим лезом узяв узявся небо в полон. Світтєва благодарська у парі двоє в ніч пішли, в саду по трав'янистій гай.